Мы с тобой раз в месяц по видеосвязи обсуждаем узоры сердечной вязи, в которой так глупо и так глубоко увязли. Говорю, что ты моя единственная услада. Отвечаешь, мол, так тебе, лиса, надо и хохочешь. Потому что это липовая бравада. Я гримасничаю и твоему смеху вторю. Don't be so serious крутится на повторе и вот с этой истиной. И я не собираюсь спорить. Столько пережили всего и столько всего пережили. Ради тех, кто ушел, свои надрывали жилы. Я представить боюсь, что было, если бы мы с тобой не дружили. Ты всерьез говоришь? Давай мы за это выпьем. Нас стихи связали навеки крепчайшей нитью. Поднимаю бокал и говорю «I need you». Навсегда «I need you». Как бы там ни сложилось. Наша дружба лучшая из всего, что со мной случилось, хоть, конечно, не самая. Тут я погорячилась. Улыбаешься мне и лишь головой киваешь. Говоришь, что подсела на музыку Билли Айлиш. Все когда-то проходит. Из всякого вырастаешь. Мы исчезнем песчинками. Не было нас и будто. Иногда во мне пробуждается спящий Будда, и тогда становится ясным, что было мутно. Понимающе машешь руками. Да, есть такое. Но вообще б научиться не рушить, а чаще строить. Что ж, хороший урок. Пора бы его усвоить. А потом мы делимся последними новостями и в копилку общего бросаем слова горстями, как обычно, обуреваемые страстями. Ты звони, как почувствуешь в этом необходимость. После стольких — всегда. И как бы там ни сложилось, наша дружба действительно лучшая из всего, что со мной случилось.